Ой, это кто такой? Смотри. Смотри, что он сделал. Он нашу собаку забрал. Всем привет! Вы смотрите канал Дом игрушек. Я Папанос, это Ксюша, и сегодня мы будем играть такую интересную игру, которая называется Fetch. Это игрушка про мальчика Макса. Его зовут Макс. И вот про его собаку Медведя. Собаку Медведь зовут. Прикольно, да? Да. Вот. И давай начнем, и давай посмотрим, что это за игра. Поехали! О, смотри, тут мальчик какой-то вылез, он, смотри, на экране. А у меня вот такая гусеничка. У тебя гусеничка есть. Так, ну ладно, пойдем. Вот какой-то автомат здесь. Все. Что у нас здесь сторонний? Среди нас похитители собак. Вы не видели собаку? То есть здесь какие-то злодеи у нас крадут собак. О, смотри, какая штука. Мы сейчас металлолом уберем с дороги. Он нам мешал пройти. Ну что, пошли. Так, а здесь у нас что такое? Какой-то автомат есть. Игровой. О, смотри. Мы сейчас будем, наверное... какие-то монстры. Во, давай монстров убивать. Мы пока с собакой играем и убиваем монстров разных. Вон они, вон они. Вон он спрятался, вон. Мы сейчас их всех убьем. Так, следующий раунд. Ой, сколько много их. О, метеорит там летел. Вот монстр. А вон метеорит. Ой, как много-то. О, все. Ура, мы победили. Давай, запустили ракету. Во, какая-то машина приехала. Смотри, какой-то нам приз дали. Ну что, будем смотреть, что в коробке? Да. Ишь, и собака ждет. Давай смотреть, что у нас в коробке. Оба. А там у нас... Надо открывать самому. А, вот, смотри, как раз надо открыть. О, смотри, это что нам такое дали? Пистолет. Пистолет нам дали, классный. Тебе нравится? Давай возьмем. Класс, смотри, какие-то пупырышки. О, можно пощелкать. Знаешь, когда новую вещь какую-то приносят, да, вот такую, она штуку завернутая. Ты любишь такие пупырышки щелкать? Давай их все прощелкаем. Может быть, нам за это какой-нибудь ачивку дадут. О, смотри, точно дали. Пупырышки. Так, ладно, пойдем дальше. Мы с собакой по городу гуляем. Видишь, у нас такой здесь город будущего. Видишь? Собака убежала. Собака убежала. Ну-ка, пойдем за ней. О, смотри, дождь пошел. Вон ворона какая-то сидит. Собачка наша испугалась. А мальчик говорит, пойдем давай домой. Собака боится, она не хочет под дождь идти. Ой, это кто такой? Смотри. Смотри, что он сделал. Он нашу собаку забрал. Медведь, нет. Ну-ка, отдай, проклятый бронзбойт. Это какой-то пожарный гидрант или что это такое? А ну, отдавай нашу собаку. От нее один медальон остался. Вот мы жили, дружили с собакой, а ее какой-то пожарный гидрант забрал. Злой, да? Мы пойдем ее с тобой спасать? Конечно, пойдем, пошли. Вот, у нас один медальон остался. На, отдай нашу собаку. Не хочет отдавать. Что делать? Вот мы тебя с пистолетом, нам же пистолет дали. На, получай. Вот так вот он и нас сожрал. Так, а это что у нас здесь такой? Какой-то небоскреб, смотри, большой. Вот какой-то, смотри, дедушка сидит. Он злой или добрый? Добрый. Ты думаешь, он добрый? Да. Давай посмотрим.
Так, обнаружена собака. Есть совпадение. Смотри, он ищет какую-то собаку. Совпадение 100%. Дед тоже потерял собаку, ищет какую-то собаку. Ну-ка, сейчас посмотрим, что дальше будет. Во, это мальчик куда-то падает. Его же тоже пожарный гидрант съел. А вот собака наша, смотри, ее какой-то робот поймал. Во, он и мальчика поймал. Робот, отпусти нас. Ого, он подумал, кого поймал. Ничего себе, говорит, ошибка. Смотри, собаку в клетку посадил и убежал. Вот гад, а, да? Да. Все, мы сейчас пойдем своего друга спасать. Вставай, мальчик. Ой, какие черепки, смотри, смешные. О, это кто такой? Это мы знаешь, где очутились? В канализации. Ой, какие-то штучки здесь смешные. Ну что, пошли. О, лестница. Пойдем вниз. Фу, здесь какая-то всякая вонючая штука. Смотри, какая-то слизь. Что она сказала? Черепа кормить? Черепа не кормить. Черепа не кормить. О, мы спустились. Ну-ка, что здесь такое есть? О, свет включили. Так, а это что такое? Какие-то пузырьки, а вот черепа, смотри. Смотри, какой череп смешной. Опа, так выключили свет, так включили свет. Ну, зубки смешные. Ну-ка, давай еще раз. Ладно, пойдем, собаку надо спасать нам. Так, это нам вот такую штуку надо сделать. Все, мы открыли дверь. В трубу пойдем дальше. Робот украл нашу собаку. Ах ты, нехороший человек. Вернее, не человек, он робот. А, смотри, еще собачка сидит в клетке. Ну-ка, давай почитаем, что здесь написано здесь. Вот, смотри, внимание всем патрульным отрядам Эмбарк. Эмбарк — это, видимо, какая-то корпорация злая. Всех собак нужно поймать и отвезти в штаб-квартиру Эмбарк, только без следов. О, смотри, корпорация Эмбарк — это, наверное, вот дед тот ищет тоже всех собак, и он приказал всем своим роботам собак ловить. Правильно мы думаем? Да. Ладно, вот он нашу собаку украли тоже. Так, вот собачка Пудель, давай ее спасать. Будем? Да. Конечно, будем спасать собачку розовую. О, привет, собачка, смотри, она нас любит, мы ее спасли. Мальчик Макс добрый, да? Все, одну собаку мы спасли с тобой. О, какие смешные тут штучки. Кто это такие? Так, о, смотри, какая мышка интересная, слепая мышка. Фувка на А куда? А где та собака? Какая та? Которую мы спасли? Да. Ну-ка, она убежала домой, она была в клетке, сейчас она без клетки. Ну что, давай смотреть. Вот, 3 слепых мышонка снова вместе. Живой концерт на свалке. На разогреве голодные черепа. Ух ты! Че, будем концерт собирать? Да. Все собаки должны быть доставлены на приемный пункт. Что она сказала? Собаки должны на приемный пункт. Точно. Ну-ка, давай, смотри. Здесь, смотри, какой-то вентиль есть. Давай нажимать. Вот так вот раз. Во, смотри, мы воду спустили. Ну-ка, давай вниз. Теперь мы по лестнице можем спустить. Ну-ка, мышка. Во, смотри. Видишь, 3 мышки, а он один. Нам надо, наверное, помочь ему. Да, как-то? Мы пока не можем помочь. Пойдем вниз слазим. Посмотрим, что там внизу. Во! А здесь дальше не спускается. Зато смотри, сюда какой-то есть в автомат. Можно пройти. Там рыбки, смотри, плавают в канализации. Так, а вот какой-то игровой автомат у нас. Так. Радужная змея. Коснитесь экрана, чтобы начать игру. Ну что, давай поиграем. Нам, видимо, нужно сыграть в игру. Хочу есть. Так, а что нужно делать? А, надо вот так ему двинуть. Двигать против. О, зеленый. Давай теперь красную. Красную давай. О, там он дальше с красным.
Давай. А, ему вот, их надо кормить, а этих убирать. Все, я понял. Все, я разобрался. Вон как надо мышкой. Ой-ой-ой, змея погибла, мы проиграли. Ладно, давай еще раз. Все, теперь-то я знаю, что нужно делать. Надо вот этих взрывчатых рыб убирать, а этих его кормить. Ой. О, прикольно, да? Сейчас мы его накормим. О, радуга. О, смотри, как мы сразу всех побили с радуги. Вот это супер удар был, да, у нас? Все, здесь успели взорвать. Так, это плохие рыбки, их убираем. А красные вот эти все едим. Это радужная змея у нас. Все, иди отсюда. Во, смотри. Ох, опять супер удар у нас. Классно как. Все, есть. Вот, тут надо быстро взорвать. О, успел. Ай. Ой-ой-ой-ой-ой, не ту змею ему скормил, то есть не ту рыбку. Плохую рыбку, взрывчатку я ему скормил. О, радуга. Ай-яй-яй. Не бойся, я успею. Все, мы выиграли. Интересно было? Ура! Смотри, нам деньгу дали. 25 рублей. Что он сказал опять? Еще? Не знаю. Ладно, полезли наверх. Там есть другой вентиль. Мы сейчас попробуем другой вентиль нажать. Ну-ка, смотри, вот этот. Давай вот этот опять нажмем. Ну-ка, ой, не получилось. Давай еще раз. Оп. Видишь, тут плашка приплыла к нам. Иди сюда, мальчик Макс. Ну-ка, вот этот вентиль давай нажмем. Оба! Во, мы на воде уехали вниз. Во, до самого низа нас опустили. Вот здесь вот есть проход. Пошли туда. Во, смотри, вон он побежал с нашей собакой и опять робот. Вот гад. Да. Вот, смотри, какие здесь. Смотри. Беу-беу-беу-беу-беу-беу-беу-беу. Смотри, какие прикольные черепа. А что нам надо с ними сделать? Вот, смотри, какой-то автомат есть. Вот, чтобы покормить черепа, нажмите красную кнопку внизу под вашу ответственность. Вот она красная. Давай нажмем. Вот как раз 25 рублей нам надо здесь было. У нас теперь есть 25 рублей. Ну что, будем... Ой, а как это делать? А, смотри, вот тут рыбки вылетают. А мы должны вовремя нажимать. Ай! Ой. Так, нам осталось красную все поймать. Накормили мы черепа с тобой, да? Пойдем дальше? А ты видишь, кто вот здесь есть? Смотри. Вот, видишь? Вот, смотри, кто это? Знаю. А я его не заметил сразу. А ты заметила? Нет. Это какой-то страшный крокодил. Смотри, у него какие глаза страшные. Кто-то там сидит, нас ждет. И чего с тобой? Смотри, вот это его хвост. Видишь? Его поймали тоже. Его держат в плену. Видишь, у него этот на замок закрыто. Хвост. Ничего себе. Ладно, а мы черепа накормили, теперь они нас пропустят. Смотри, смотри, смотри. Кто это? Крокодильчик. Он добрый или злой? Добрый. Ты думаешь, он добрый? Вот, смотри, юный Бернард и понятия не имел, на пороге какого открытия он стоит.
Огромный аллигатор обнаружен в канализации. Ужас из глубин. Работы Эмбарк схватили аллигатора. Эмбарк преследует аллигатора. Это газеты, заголовки были. Посторонним проход в помещение. Смотри, он говорит: помоги мне, найди ключ, освободи меня. Ну что, поможем крокодилу? Ладно, пошли. Пошли искать. Это добрый крокодил. Мы думали, он злой, так-то смотри, какой страшный, да? Глаза красные. А он, оказывается, добрый, его тоже поймали здесь и держат в плену. Вот, опять смотри, робот здесь. Этот не убегает. Пэу. Так. Давай читать, что здесь написано. Маленькие поющие грызуны могут привести к поломке модели. Не подпускайте поющую мелюзгу. То есть, смотри, вот эти роботы боятся вот этих мышей. Надо нам всех мышек собрать, их 3 штуки должно быть. Так. О, замок какой-то. О, я дверь открыл. Поздравляем, 10 дней прошли без аварий. Так, давай с мышкой поговорим. Не хочет она ничего нам сказать. Так, здесь что такое? О, это карта у нас. Так, ну-ка, здесь, в этой стороне что? А, я вон куда забежал. Ладно, здесь крокодил, только сверху мы вышли. Вот он, вот он, вот он, гад. Вот он, гад, лови его. Опять он убежал от нас. Ох ты ж какой, а здесь вот мышки сидят. Так, ну что будем делать? Вот сюда тоже. А вот смотри, ключ. А вот он ключ. Пошли за ключом. Так а мы как-то пройдем? У нас здесь, видишь, нету ничего. А вот, стоп, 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 стоп. Давай внизу посмотрим, что у нас есть. Так, вот какая-то карта опять. Давай-ка посмотрим на карту с тобой. Так, вот там я нахожусь. Опа! Гады, нас не пустили. Смотри, ах вы нехорошие какие. Закрыли дверь, не дают нам пройти. Все, мальчик расстроился. Черепа не кормить. Черепа опять не кормить? Угу, опять говорит, черепа не кормить. Так, ну что, наверное, закончим мы с тобой эту серию, да? А потом, как будем продолжать в следующей серии, мы попробуем с тобой вот этот ключ достать. Да? Ну что, мальчики и девочки, вам понравилось? Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. А в следующей серии мы продолжим спасать нашу собаку. И попробуем мы освободить крокодила, да? Угу. Все, всем пока! Всем пока! It's my life. It's my life.